Кан Валерьевич, спасибо огромное, что согласились побеседовать с Аяшарой. У меня, значит, главный вопрос. Буквально на днях проходила в парламенте встреча депутатов с администрацией президента, с кабинетом министров. Значит, обсуждался законопроект об апарт-отелях, об апартаментах. Я понимаю, что подробности, да, закрытой встречи, все-таки не очень корректно, наверное, будет озвучивать. Просто хотя бы расскажите, как прошла эта встреча, удалось ли задать все вопросы, удалось ли наладить как-то контакт, ну и самое главное, удалось ли услышать ответы. Спасибо, что, во-первых, пришла, Нисфа. Ты у нас человек очень деятельный. Я думаю, что твои особенно зарисовки насчет дорог наших городских и полос препятствий, я думаю, вразумило наше руководство города, обращает внимание в последние дни на наши дороги, это очень хорошо. Видимо, все-таки такого рода зарисовки дают о себе знать, и наши мужья, как говорится, городские, начали обращать внимание. Во-первых, тебе за это спасибо. А касаемо твоего вопроса, да, это вопрос очень сейчас актуальный. Это не просто актуальный, вообще любой законопроект, конечно, он всегда имеет большой интерес. Но в данном случае, я думаю, что это закон в том виде, в котором сегодня он существует, если мы, как депутаты Народного собрания, допустим ошибку, это будет фатальная ошибка для вообще абхазского этноса, для абхазского государства и вообще для будущего нашей страны. И потому в этом вопросе надо быть очень осторожным, очень принципиальным. Более того, я как депутат, не как один из лидеров оппозиции, как депутат, должен отложить эмоциональные всплески и должен подходить к этому вопросу именно как депутат, который должен те или иные законопроекты рассматривать. В случае неприемлемости, в том случае, в котором их преподносят нам, мы должны, естественно, работать над этими документами и при возможности их привести в соответствие с нашими интересами, то есть с национальными интересами Абхазии, с интересами государства. И вообще все, что мы делаем, первым делом должно приносить пользу нам и нашему народу, и нашей стране. В данном случае у нас несколько встреч было, и официальных с президентом, и неофициальных я не попал, потому что за одно и то же вопрос я не считаю нужным ходить, потому что мою позицию в принципе знает власть сегодняшняя. А вот на днях, как вы знаете, исполнительная власть вице-премьера провела по инициативе самого премьера, я так понял, и главы администрации президента, по их инициативе была встреча у нас, значит, за закрытыми дверями в парламенте. Это, скажем, знакомительная такая встреча, скажем, позиции наши, насколько совпадают вообще позиции депутатов в целом, не в частности, а в целом, с исполнительной властью и с тем проектом закона, который нам спустили. То есть, чтобы мы понимали, люди, о чем мы говорим, это закон об апарт-отелях и апартаментах. Вообще, изначально для меня, конечно, непонятно, почему мы смешали эти оба понятия в один закон. Это, конечно, первый вопрос, который стал сразу. Для меня было очень интересно эта встреча, потому что мы все-таки думали, что мы пойдем постатейно, рассматривать каждую статью, потому что мы, как Айдгюллера, мы успели, может быть, не все охватить, но же весь закон мы просмотрели, мы несколько предложений сделали об изменении тех или иных статей, отметили те статьи, которые вообще неприемлемы для нас. То есть где-то 9-10 позиций мы уже для себя имели. Но
многие депутаты, даже не начав обсуждение постатейно, посыпали прямо исполнительную власть вопросами. Очень много вопросов было задано, очень много актуальных вопросов, таких, которые волнуют и наше общество, и, значит, гражданское общество, и оппозицию. Несмотря на политическую принадлежность депутатов, депутаты очень, так, знаете, оживленно приняли участие в общем обсуждении самого закона. Для меня, конечно, это было очень приятно, несмотря, еще раз говорю, на политическую принадлежность. И я думаю, что отходя от эмоциональной стороны, конечно, закон, возможно, он будет и полезным, но в том случае, если его проработать, снять все риски, а риски мы знаем, какие у общества, то есть это перекос, значит, демографический, чтобы мы не остались опять в меньшинстве, это самый главный вопрос, политический там есть. Потом, значит, в погоне за экономическим чудом мы не должны забывать о национальных наших идеях. Да. Есть много вещей, которые вот в погоне за экономическим чудом мы можем упустить. То, что мы сегодня можем упустить, мы потом никогда не наверстаем. Потому что это мы упустили в начале 20 века, в середине, значит, правления Абхазского царства, когда мы были в расцвете, а потом что-то упускали. Все, что мы добивались, мы могли неправильными своими, значит, решениями, действиями разом всего лишиться. Мы это прошли с махаджирством. История просто свежа еще. И плюс, вот, вы все знаете, 30 лет назад, что мы прошли. И не наступать на эти же грабли можно сегодня, не физически, не борясь, просто умственно поработав, сложить все за и против. Это должна первым долгом заинтересована быть в этом исполнительная власть. В этом заинтересована оппозиция. Ну, она априори всегда будет критиковать, но хотелось бы тоже, чтобы мы как оппозиция тоже предлагали. Мы же что-то предлагаем, да? И вот все мы должны в этом вопросе быть едины. Чтобы одного человека, если даже он ошибся, да, чтобы его не оставить, вот как голова короля, да, и сделать мальчиком для битья. Давайте попробуем исправить ситуацию. Дело не в том, чтобы его наказать, там, скажем, в данном случае президента, за то, что он там неправильный законопроект прислал. Этот законопроект, может быть, пользу сыграет абхазскому народу, но если мы все вместе поработаем. Но если все наши доводы не будут услышаны, естественно, я, как патриот, и как депутат, и как один из лидеров оппозиции, конечно, не позволю. Я все сделаю для того, чтобы этот закон в таком виде, который он сегодня существует, не был принят. Я, конечно, все сделаю. Но пока есть возможность разговаривать, пока есть возможность изменить, адаптировать в наши реалии абхазские под национальную, значит, повестку, то мы это все вопросы должны прорабатывать, насколько это возможно. Когда мы упремся и не увидим, значит, взаимности, да, то есть рельсного движения, ну тогда я думаю, что мы люди уже опытные, мы знаем, что нам делать, как себя в дальнейшем вести. Сегодня я домой приходя, играя со своим внуком, я подсознательно не могу оставить эту проблему, понимая, что мой внук или мои дети через 15-20 лет столкнутся с теми проблемами, через которые мы прошли. Мы не имеем этого права такую ошибку допускать. Ну, в принципе, вот, если вот вкратце, вот так я это вижу. Последующие комитетские заседания, вот, либо встречи, значит, с заинтересованными профильными ведомствами, да, они также будут в закрытом режиме проходить, или все-таки у журналистов будет возможность как бы на них присутствовать? Что-нибудь известно по этому поводу? Ну и очень уважаемый мой коллега Хутаба Дауд Витальевич,
Он четко свою позицию озвучил на последней нашей встрече с исполнительной властью о том, что он проведет очень много встреч. Все они будут в открытом режиме, в свободном доступе для журналистов, для СМИ. Более того, он очертил круг людей, которые будут, значит, приглашаться на эти встречи. Это вплоть до строителей, чтобы понимать, какими СНИПами, какими ГОСТами это все будет приниматься, как это будет строиться. Это первое. Второе. Политическая составляющая, экономическая составляющая. Плюс, как Дауд Идаевич сказал, он будет приглашать все политические партии, всех, услышать мнение их. И в конце, конечно, мы все вместе, депутаты, будем все вместе, наверное, общий какой-то вывод делать. В этом плане Дауд Идаевич очень открытый человек, мне это нравится. Я считаю, что патриотично настроенный, значит, молодой человек, не только он, в целом сам парламент сегодня настроен плодотворно поработать и снять все риски, насколько это возможно. Насколько наши предложения будут приняты исполнительной властью, это уже другая сторона, но парламент очень решительно настроен. В этом я абсолютно уверен. Кан Валерьевич, не могу не спросить, значит, буквально вчера в Абхазии создали штаб по противодействию принятия закона об апартаментах, и вот Айтгалера вошла в состав этого штаба. С чем связан мой вопрос? Вы в своей позиции по поводу принятия закона об апартаментах не столь категоричны, как основная часть, значит, этого штаба. Вы все же считаете, что если внести необходимые изменения, которые снимут все риски, то тогда этот закон может действительно принести пользу стране. Там в штабе все-таки они очень так, кардинально настроены, да, против и никак иначе. Как быть вот с этим? Ну, в штабе я не считаю, что прямо категорично все настроены. Другое дело, люди, я считаю, правильно сделали, что открывают этот штаб. Я думаю, что этот штаб еще больше надо круг увеличить людей, которые войдут в этот штаб. Это люди, которые беспокоятся за вопрос непосредственно, в данном случае за закон об апартаментах и апарт-отелях. Еще раз не буду возвращаться, насколько важен этот вопрос для Абхазии. Это естественная реакция людей. То есть сегодня эти люди открывают штаб для того, чтобы более детально понять, что происходит, почему это делается. Я думаю, что и люди со штаба тоже наверняка свои предложения тоже сделают, потому что будут разосланы эти, значит, соответствующие письма всем политическим партиям и организациям, чтобы каждый высказался и в письменном виде представили свои предложения. А что касается моих личных действий, идут ли они наперекор действиям штаба? Нет, я так не считаю. Я как-то здесь вот вначале говорил, что я все-таки еще и депутат парламента, и как государственный человек я первым долгом должен поработать над документами. Если я могу их исправить и сделать их полезными для государства, первым долгом я должен пойти по этому пути. А то, что заместитель мой Вячеслав Иванович вошел в штаб, я считаю, что это правильно. Он человек, как говорится, с большим опытом, говорящий, думающий, анализирующий. И все ребята, которые сейчас в данном случае там в штабе, такие же люди уже с опытом. Конечно, есть, еще раз я хотел бы подчеркнуть, конечно, есть опасения, потому их это беспокоит. Я считаю, что это нормальное явление, я одобряю, в принципе, это открытие этого штаба. Более того, если завтра меня, как депутата парламента, не услышат власть, естественно, я уже как бы не как депутат, а как один из лидеров оппозиции также приду на эту площадку, стану рядом со своими, значит, как говорится, друзьями, да,
И буду выступать против, и нужно будет на любые действия мы пойдем. Не то, что там сейчас кого-то мы хотим напугать или еще что-то, но на действия всегда должны быть противодействия. Если это действие мы считаем, что может привести большую беду для Абхазии, мы себя не будем жалеть. Так что пусть никто не думает. Другое дело, насколько это возможно, мы будем стараться быть конструктивными. Вот вся формула, я думаю, что она, да, это правильно, мы готовы обсуждать и менять все вместе. Не так, чтобы это был только перегиб со стороны там, исполнительной власти и президента. Я думаю, что и он должен будет прислушиваться и к людям, и к депутатам, и не ставить нам, кстати, временные рамки, что мы до 1 августа это должны принять, не принять. Мы, в конце концов, не придаток. Значит, администрация президента, может, кто-то, может, и путает наши полномочия. Мы отдельная ветвь власти. У нас есть нами же выбранный вице-спикер, руководство парламента, главы комитетов. Так что у нас есть своя иерархия, которую мы постараемся и по-дружески, и по-человечески не нарушать. Мы друг друга слушаем, прислушиваемся. По необходимости коллегиально мы всегда собираемся, закрываемся, разговариваем и считаем, что правильно сделать для страны. Мы будем стараться это делать.